дела? Серьезный день, ребята. Как настроение? Класс? Добрый радость. Сейчас, Жека, ты будешь меня спасать. Добрый день. Бразилії у вас автократи. Це є. Це, це мені вам. це ваш документ, що Я. ми прийняли у вас документи. Я вам дуже зявлю. У мене сьогодні. Подвійний день народження, по-перше, як у людини, по-друге, як у політика. Тому мені дуже приємно тут бути. Я дуже радий, що поруч зі мною мої дуже близькі люди, це кварталовці, це мої юристи, це менеджери. Після цього дня ви всі зрозумієте і люди зрозуміють, що все-таки це була не якась там реклама, що я людина слова. Якщо я вирішив, я це роблю. Це не фейк. І я дуже серйозно відношусь до нашої країни, до життя кожної людини. І бачите, як я українською, то бачиш? бачиш, Я бачиш, сам бачиш. в шоці. Поперло, Чувак, поперло! Ми а, підключили нашу інтернет-спільноту людей, які ввійшли в за команду, і ми об'єднали їх. Ідеї з приводу нашої програми. Це програма Країна Мрій. Ми повинні жити в іншій країні, в Україні, але без корупції, без проблем, без корупціонерів, в вільної країні, демократичної країні. Ми бажаємо, ми гадаємо, ми мріємо, щоб колись у найближчому часі з'явились вже об'яви в Польщі, робота в Україні. Ми хочемо вам презентувати іншу країну, країну, країну повернення. Будь ласка, решті, як то кажуть, по-живому. Доповніть нашу програму, критикуйте і покажіть нам, яка програма повинна бути в кінці, коли ми всіх переможемо. От вже пройшов практично місяць того моменту, коли я офіційно заявив, що я прийняв рішення для себе непросту і піти в президент України. І ви знаєте, останні два дня у мене одна мисля в голові, И покидаю. Бросить это все нафиг, друзья. В этой сумке есть вещь, я не скажу, какая, но если вы ее купите, то поверьте, жизнь ваша станет легче и вы станете гораздо богаче. Купить? Купить? Вряд ли. Тогда скажите мне, пожалуйста, почему эта схема работает в политике? Почему? 28 років поспіль ми обираємо політиків, яких зовсім не знаємо. Народ має право знати, кого він обирає президентом України. Тому я вирішив показати нашу передвиборчу програму нашого відкрита. Ви побачите все, хто ми, як ми готуємо передвиборчу програму, як ми збираємо команду, як ми навіть шукаємо гроші. І найголовніше, як стати президентом і при цьому залишитись людиною. Хотелось оживить, сделать человеческое. Обратились к вам, ребят, в интернет. Слава богу, ваши мысли совпадают с нашими мыслями. Вот. Затем мы привлекли экспертов, настоящих профессиональных людей. Ни один из экспертов не член нашей команды. Не член слуги нам пока это наши действительно близкие люди, которые действительно хотят, чтобы у нас все получилось. И они для этого тоже все делают. Булат, если можешь, ты э, да, еще ну, модератор экономической истории. В основе экономического блока у нас лежит либеральная экономика. А нам нужно посмотреть с точки зрения, насколько правильно сместорно эти вещи с вашей точки зрения Идеи с экономическим паспортом, когда вот благ, которыми наделена наша богатая страна, все получают немножечко чуть-чуть денежек. Это была наша колоссальная денежка. Мы считаю. и показали экономистам. Экономисты ее разбили в пух и прах. Мы говорим о потенциальном акционерном участии гражданина Украины. Как вы это понимаете? Потому что идея, которую я прочел, она меня не вдохновила. Я не экономист, но я понимаю, что эту нацию нужно сшивать. И через что можно украинцам пришить до этой державы, чтобы они не и так далее, и чтобы он пишался тем, что он Це економічною причетністю до цієї держави. Перше, що це е, сподіватися на те, що все, що в цій країні не виробляється, а надано тобі природою, Господом Богом, це рівна власність всіх. І тому ми не говоримо, що по повністю користуватися, але визначити якусь. Складову ча чачативно економічно, де льон, да, людина від реалізації, наприклад, натир, від реалізації продажу радіочастот, від реалізації якихось ще речей буде отримувати якийсь свій невольний посадіння Солдовська так. Вот это там так и работает. Как идея достаточно интересна, но у нас люди не знают, что такое ларисовность. Экономика Украины настолько маленькая, экономика настолько слабая, что нам только следующие 10 лет нужно реинвестировать 270 миллиардов долларов по нашим оценкам внешней денег. Общая сумма инвестиций нужна более 700 миллиардов долларов. Если мы людям скажем, кто будет получать дивиденды, они дивиденды захотят принимать, получать со следующего года. Экономика рухнет. Вот если честно, он, может оно и красиво звучит и все такое, но для меня это просто экономик фэнтези. Вот экономик вот, вот. фэнтези, да, здорово, классно. Это мне напоминает э, книги там, моего детства, типа про короля Матюша. Мне нравится, с каким настроением, Юра, ты. Доброе утро. Осталось 73 дня. Доброе утро. Ты объяснил вообще людям, что происходит? Может, да? Мы считаем, сколько дней осталось э, до конца, э, до конца этой всей предвыборной гонки. И вчера э, я себе посчитал, что у нас осталось 62 дня. Юра сказал, что нет, это большая ошибка, 68. Сегодня вместо «Доброе утро» ты сказал 72. 73, хорошо. Ну, в общем, э, съемки фильма «Слуга народа» – единственная радость в жизни. С добрым утром. Привет, парни. Скажи, что ты, ты хорошее сказать про слугу народа. Давай. А наш фильм. Может быть, через 15 минут, когда мы сейчас добьем текст, тогда я что-то скажу. А сейчас в голове распался Опилки? на атом. И я что, тогда собраться? Я собрался. Я собрана, в разобранном стадии. Я себя каждые пять минут собираю разбираюсь. Ты собираю, делаешь собираю. большое дело. Ты... Большое дело смотрю на белки. На белки? Да, а и думаю, а что, мы... Нет. что мы сейчас вычитали не 112, а 134 страна в мире и 180. Вот мы по это сейчас замучаемся. Надо там фразу замкнуть. Поэтому ждем вас. Все, простите, простите, пожалуйста. Мы готовы к работе, ребята. решение, как сказать, ну, чтобы не только на словах я был украинец. Чтобы ты точно понимал, нет, я, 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 я украинец, у меня, меня что-то есть. Что все, что есть на этой земле, пусть чуть-чуть, пусть немножко, но оно принадлежит мне. Но все-таки это была очень хорошая баталия в которой мы оставили за собой словосочетание экономический паспорт. Давайте это сделаем для детей. Вот что мы говорим. Когда? Накопительная Когда? Эта система для детей. Ну, то есть, а ты не можешь... Ты родил здесь ребенка, и а? мы начинаем да. на нем. Да, да. В, да на и, и не я снимаю, эти деньги до совершенно это очень хороший вариант, потому что кажется, что Но ты ну, как стимулируешь вас, ты деньги ты не тратишь. Ты не и не вывел эти деньги Я что в нет категории, нет социалистической экономики, есть экономика. И так само тут власть. И если я маю ту спряченность власти, дай какой-то ресурс, я буду дивитися, чи вырубуют карпатський лес, или э, раздают его направленный на Мы включаем уже у нас ми лес. Мы сейчас рутим, мы дополним, когда мы говорили про наше электронное правительство, про то, что ребята, ребята, є лес. И мне, я не, я не из или прикарпать Но я живу в Киеве, <почтав> но я знаю, что это там мои 100 гривен моего ребенка. Я поеду. Мое мнение. Идея, в принципе, может летать. Если так говорить, и для того, чтобы не создавать дополнительные какие-то там споры, э, уголь, газ, нефть, лес, 0,5% ВВП, которые там 2% своего государственного бюджета, это те деньги, которые он будет отдавать потом как плату тем детям, которые родились в вот, будущее поколения. С такого-то года. Он может его инвестировать, он будет стимулировать рождаемость, люди не будут заинтересованы уезжать, они точно так же будут телефонировать и возмущаться рубкой леса, потому что ни ничего не с ним не будет. А не Откуда эти бабы? Ну, ты ты, ты бюджет собираешь деньги, не бери да. с Просто, Нет, вот ты в бюджет собираешься, фон, фон, фонд, стал говорить, что это у тебя какой-то там резервный фонд. Фонд будущего развития. Фонд будущего развития фон, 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 фон. Фон поколений. Фон, фонд будущих поколений. Мне кажется, где-то это слышно. Не сын. надо. Да? Надо не так. Как вообще это круто. Я украинец. А, да, это же у тебя есть экономический паспорт. Да, у меня есть экономический паспорт. Мы рассуждали. А была бы история с Крымом, когда русские раздавали паспорта? если бы экономический паспорт не был. То есть это влияние не только на экономику и на твое благосостояние, это еще влияние на твои шаги как гражданина Украины, какие-то моральные вещи. Налоги идут туда, куда надо. Страна стала развиваться семейными шагами. Вдруг все подумали, что мы не пожители. Правда, можно завтра догнать Германию, Японию, Америку и так далее. Поверили в себя, поверили, но это главное поверить. Борьба с коррупцией, электронная демократия, рост экономики. Но ну, мы равняемся на миру. У нас планов 2 триллиона. Вот, ну зачем нам? повторять? Ну, ну планов да, 2 триллиона. Доводу шут. Ну так как у нас украинскую. Украинскую. И да мы снимать. Это <laughs> уже сцена по-английски. Мы на разных мовах уже разговариваем. Куда -то? Господин Президент, вы человек железный. Спасибо ребят, сегодня еще один очень ответственный день в жизни моей, в жизни слуги народа. Сегодня у нас проходит первый съезд. Слово съезд нам не нравится, потому что обычно, когда съезду партии, поэтому потом они обычно становятся большими слугами народа и съезжают со своих обещаний. Вот. А наш слуга народа это совершенно другая. Поэтому у нас сегодня слет, слет слуги народа с пиццей, с бургером и с настроением. Всем привет! Красиво юридическим языком скажет Иван Геннадьевич. Э, в соответствии с уставом э, партии просим считать на съезд открытым, потому что в соответствии с пунктом 5.2 на съезде присутствует необходимое количество делегатов. Поздравляю Баканов Иван Геннадьевич запропонова. Висунути кандидатом на пост президента України Зеленського Володимира Олександровича, громадянина України, позапартійного художнього керівника ТОВ-квартал 95. Виносимо на голосування. Я ж не, могла. Я ж не в галас. Все правильно. Це юридическа закалка, все правильно. Все нормально. Олександрович пока не Я... може. Але в нас є департамент. Решение принято голосом. Ну, ребята, поздравляю. Поздравляю всех. Маша вовремя пришла. Ничего не пропустила. Поздравляю. Ой, котик. Сегодня произошел первый серьезный съезд партии «Слуга народу». О! Такой вот здесь да. О! Ничего не вышло со второй попытки. Ладно, закрываем видео. Несмотря на всю эту грязь, всю эту говно, которая льется отовсюду, Ніхто це діло вже не просить. Нам зайти до любыми средствами. Ми вам покажемо по телебаченню та в інтернеті з сьогодення, з сьогоднішнього вечора. Ми повинні вам показати всім, що коли ти йдеш в політику, що ти можеш піти в політику, стати політиком, але при цьому залишитись людиною.